ребята, Барнауле прошел ураган, сильный ветер, видите, деревья с корнями вырвало. Вот, ребята, и ураганчик сегодня на Молодежной, смотрите, сколько деревьев повалило, жесть прям с корнями. Все с корня прям вырвало аж подряд все. Это Барнаул. Но реально был сильный ветер, вот все видно с корня, все спилили. Столько лет, что деревьям, блин. Блядь, до самого Ленинского вот так все деревья вот так повалило, жесть. Вот видно, вырвало верхушки до центровки, театр драмы. Вот мы видим, как выставляется, и тоже вот видно от ветра, блядь, срубило. И вот так вот стенды. Жесть. Вот такой, ребята, сегодня ветерок не слабый. Поздорово. Вон так колбасит стенд. Вот. И шаман тут нарисован. Что творится? Савельев, исследователь, участник горного производства Алтая, исследователь. Как срубило все, ё-моё, вообще. Вот, ребят, смотрим, тоже деревья повалило возле администрации. Вот здесь дерево вырвало с корнем. Просто чумовой ветер, такого не было у нас в Барнауле. Вот очередное дерево вырвало с корнем. Вон там корень. Я думаю, ребята, так по всему Барнаулу. Где-то вырвало деревья, где-то оцинковку с крыши сдуло. Пожалуйста, вот еще одно дерево. Вот, ребята, наш меланжевый парк. Посмотрите, какой дерево. Вон, видали, что? Как срубило, как спичку. Вон, и мусор тоже.